Это же, блядь, Все, блядь. это ж нахуй. Ты такое видео оборвал? Ебать, ну Да, оно сильно длинное, надо было его реально оборвать. Давай опять, ебать, кашляни дымом. Ебать! Ого, вы видели? Вы видели? Ого, вот это он ебанул. Так дымом кашлять-то не каждый сможет. Мы себя так не орали, блядь. Ну да, блин. А я не ору, я поддерживаю пацана. Сейчас все кровью пиваться буду, блядь, пизда. Бать, давай, Шнек, иди посмотри, забей опять параш. А что вы, блядь,